Дорогие мои друзья, еще раз здравствуйте. У нас в каминном зале необычная гостья, удивительная Анастасия Новацкая, поэтесса третьего тысячелетия, удивительная во всех смыслах. Сегодня день такой необычный, поэтому сегодня необычная гостья. Всемирный день поэзии. И мы будем говорить о поэзии. Мы переходим к нашей юной поэтессе Анастасии Новацкой. И очень хочется поговорить о ваших стихах, о вашем творчестве и что послужило толчком, когда вы ощутили себя поэтессой. Добрый день. Что вот началось все с того, что еще в школе, вот когда ты испытываешь какие-то переживания личного характера, да, вот или просто переживания душевные, то хочется это как-то изложить или с кем-то поделиться. И бывает такое, что поделиться не с кем. Или, допустим, ты понимаешь, что тебя не так поймут. И пошли стихи. Вот с тех пор я поняла, что вот какое-то вот душевное переживание, потрясение, впечатление, не обязательно только негативное. Но вообще в большей степени, конечно, это какой-то такой вот серьезный, драматичный, сильный, да. Какой-то драматичный, да, опыт. Он больше дает толчок. Потому что ты когда рад... Да некогда писать, некогда когда писать, рад, да. И Париж. Это, да. Но вот когда напечатали мои стихи, я так сначала даже как-то такой шок испытала. Боже, сейчас все прочитают. Ну, то есть и радость, и шок одновременно. Как бы и страх, и радость, и вот такие вот эмоции были такие неоднозначные. Вот. И... А мама как встретила дома? Вот. Но она меня всегда принимает, и, конечно, тоже, прочитала, ей понравилось. Конечно, это все привычнее. Привычнее стало, и привычнее, какие-то фестивали, какие-то мероприятия. Потом я уже увидела, что людям другим нравится, у тебя еще есть больше стимула писать дальше. Ну вот с какого стиха вы бы начали сегодня нашу встречу? Есть такой стих? Ну, наверное, разум и чувство. Это, в принципе, всегда, да, такая вот серьезная тема. Метания такие, да, души, то есть вот как бы разум и чувство. И разум и чувство – это безумство, им явно не по пути. Это дежурство, покоя и буйства, эмоций и пустоты. Ах, да. Очень хорошо, здорово. Ну, когда вы написали первую книгу, как вы на это созрели? Кто был толчком? Что было толчком? Мне кажется, я сама. Я просто очень люблю книги. Угу. Люблю именно с детства, печатанные да? книги. Какая вы сегодня? Много, конечно, изменилось с тех пор. Вот, с первой книги до сейчас. А у нас здесь есть первая книга? Да. Розовенькая? Да. Ой, такая девчачья, еще розовенькая. Вот как-то так. А вы знаете, в нашей библиотеке эта книжка есть. Да, я знаю. Да, замечательно. Хорошо, читайте. Стены. Знаю я, как строятся заборы и делят близких на врагов. Знаю я, как люди строят стены, небывалой мощи высоты, а потом не выйти им из плена, а лучше бы они строили мосты. Как интересно. Читайте что-нибудь еще. Ну вот, если говорить о любви, о мужчине, о женщине, да, об отношениях, вот как-то так родилось такое. Уходят от женщин красивых, от блеских никогда. Уходят от женщин роскошных, кружится от них голова. Но если рядом с ней тошно, он уйдет от нее навсегда. Уходят от женщины в шубе, от богатства и от ума. Не бросают тех, кого любят, не уходят от них никогда. Чудесно и замечательно. Скажите, вот такой вопрос у меня возник. Про образы ваших героев, где вы берете? Из вашей жизни или это выдуманные? Поэт впечатляется, он, это естественно, через свое сердце пропускает информацию, и она уже через его сердце выходит стихами. И она как будто моя, это уже история. Да, и многие люди думают, что там что тебя там ушли, да, какой ужас. Но это как бы не так. То есть не все нужно так сравнивать. Допустим, это стихотворение как раз... У нас зачастую поэты, кстати, и пишут выдуманные истории. Поэты очень редко пишут о себе. Иногда, конечно, позволяется вот сказать. Да, что я когда заметила, что я вот напишу, да, какое-то стихотворение, пусть даже не идеально написанное, то есть там нужно редактировать, но когда вот я это изложу, и мне как-то это даже легче в рифме изложить, то действительно становится легче. И вроде бы те проблемы как будто отступают, действительно.
Кстати, вот видите, вот и молодой поэт сидит, и тут, можно сказать, зрелая поэтесса, вот, но одинаковые абсолютно вот эти состояния души, когда мы действительно через свои стихи выражаем. Как вы лавируете между этими двумя мирами? Миром тонкого созерцания жизни и реальным миром жестких установок? Ну, сложно иногда. Я не могу сказать, что всегда. Я стараюсь, ну, как бы адаптироваться. Я люблю общение. А пишете ли вы на английском или переводите с английского на русский, на украинский, не знаю? У меня были такие мысли, даже было несколько стихотворений, которые я перевела. Ну, свои же перевела. Ну, для меня как-то немножко это пока... Сложно. Даже не то, что сложно, да, перевести. Вот потом воспринять свой текст английский чуть сложно. Как-то этот стих не звучит так, как мне бы хотелось. И говорите об английском языке, о своих стихах на английском языке, это очень серьезно, это очень, мне кажется, здорово. Для вас откроется целое мировое пространство. Я буду над этим работать. Да. Я вам вот. официально заявляю. Очень хорошо. В прямом эфире. Это здорово. Ну, День равен ночи. И вы знаете, удивительным образом в этот день, Анастасия, я хочу, чтобы вы и ваши родные, и ваши друзья пожелали очень важно, чтобы пожелали очень четко какое-то для себя серьезное, важное событие в жизни. И оно обязательно сбудется. Сегодня такой день. Ты меня зацеловал, отогрел, согрел, окутал. Ты меня избаловал и клубок тоски распутал. Ты меня как мог собрал, вдохновил, одел и склеил. Ты меня очаровал и легко в меня поверил. Ты меня преобразил, превратив в такую леди. Ты меня заворожил, я попала в твои сети. Я читаю вот просто как Божие у нас сегодня такое провидение. Я не знаю, почему мои эфиры в сбое, но главное, что есть ваш эфир, чудесный, замечательный, и ваши книги. Читайте. Я так иногда буду ваши стихи вам читать. Это всегда очень сложно, кстати. Я читаю всегда с листа, как видите, открыв без закладок, причем новые принесенные книги. И всегда есть волнение, как автор воспримет. Было тогда... Ой, замечательно. Читайте. Ну, давайте это точно позитивное. Десерт. Вам. Приду домой, я интроверт, вино с тобой, ты на десерт. Ты мой продукт, моя разгрузка, мой сладкий фрукт, моя закуска. Без суеты, включу я свет, аперитив ты и десерт. Спишь и живешь, взахлеб и с чувством. Ты ешь и пьешь, а мне так вкусно. Домой приду, встречать рассвет, вина куплю, ты на десерт. Любишь этот Что это десерт? взаимно. Ах, как любишь. Он пришел там с чем-то, с какой-то ерундой пришел. Ах, но самое главное, что он пришел, и будет все прекрасно в этой жизни. Читайте. Ну, давайте теперь что-то такое драматичное. О, да, Все-таки конечно. это драма, Да, это наше все. Да, это да. Люди уходят без крика, без умных и пафосных слов, когда дело худо и лихо, и больше терпеть не готов. Люди уходят без ора, без битой посуды в руках. Им уже хватило позора у прохожих в разных глазах. Люди уходят без шума, запугиваний и шантажа, когда уже сложно думать, когда уже рвется душа. А бывает, к сожалению, что мы встречаем людей, которых мы себе рисуем. Мы рисуем образ, и этот образ нам очень подходит. А когда человек вдруг проявляет всего лишь свою суть, мы действительно оказываемся иногда не готовы смириться. Скажите, а вот как сердце ваше думать умеет? Часто ли вы своим сердцем можете что-то осмыслить, а не осознать? Сердцем? Да. Сердцем я могу сделать много глупостей как раз. И вот скорее надо включать разум. Вот только тогда я начинаю как-то приходить в себя и именно осознавать. Вот осознавать. Взрыва после него. Потому что сердце требует нет все вернуть назад и быть вот так, как оно хочет. Да, сердце требует драмы, страстей, а человек устал. И голова устала. Да, более того, иллюзии. Очень тяжело расставаться сердцу с иллюзиями. Да.
читайте ваши стихи. А вот этому предшествовало то-то. Вот это же очень интересно для поэзии. Мы сегодня имеем такую уникальную возможность заглянуть в закулисье, заглянуть в зазеркалье. То есть не просто читая стих, но еще что-то. И вот все, что происходит вокруг. И оно как-то совпало. И я решила так и назвать «Война». У каждого своя война, свой предел и глубина, своя боль и свой порез, когда ты идешь вразрез. У каждого свой тяжкий бой, где ты борешься с собой, где есть ты и поле битвы, и иногда еще молитвы. Да, замечательно. Я вам скажу, что вот эта вся тяжесть тех внутренних страстей и внутренних битв, она иногда бывает намного более драматична, чем даже те события, которые могут проходить внешне. Да, я это тоже вот прямо ощущаю, ощущаю внутри это, да. Читайте. Конечно. Сейчас надо просто это моральная очень, поддержка, это очень важно. И физическое, и материальное. Да. Но... Никто не откажется. Поэтому, если сейчас смотрят те, кому понравится поэзия Анастасии, мы просто приглашаем вас поучаствовать в создании новой книги. И у нее будет отдельный счет. Или приобрести эти книги. Да, и тем помочь созданию новых. А мир живет дальше, веселится, смеется. И все так же, как раньше. Такое же солнце. И все те же звезды, такое же небо. Все те же вопросы. И все без ответов. А мир живет дальше. Ликует, дышит. Покупки, продажи. Танцует и пишет. А мир живет дальше. Развлекается, шутит. Все так же, как раньше. И дальше так будет. Нам дали руки, чтобы мы обнимали друг друга крепко-крепко, каждый день. Нам дали мудрость, чтобы мы прощали, даже если мы внутри кремень. Нам дали губы, чтобы мы целовали друг друга страстно, нежно, каждый час. Нам дали разум, чтобы мы понимали, кто нужен нам, кто вовсе не для нас. Нам дали сердце, чтобы мы любили и сторонились сплетен и интриг. Нам дали жизнь, чтобы мы ее прожили и жили преданно и честно каждый миг. Удивительно, как не соответствует вашему возрасту глубина ваших строк. Удивительно, невероятно интересно. Моя мама лучший собеседник, не осудит и всегда поймет. Моя мама – это мой волшебник, и мне добро всегда свое несет. Моя мама – это мой учитель, и в то же время самый верный друг. Моя мама – это мой целитель, исцеляет мой любой недуг. Мы богатые и нелюбимые, одинокие, несчастливые. Вместе живем, но не рядом. Два дерева одного сада. Мы богатые и печальные, экспрессивные и отчаянные, способные на многое, на доброе и на жестокое. Мы богатые и обделенные, равнодушием потрясенные, вниманием не балованные, сильные, реализованные. Я вам скажу, что дело в том, что я подумала о женщинах-лидерах. У нас в нашем обществе, в сообществе, женщина-лидер, она ассоциируется с успешностью. А на самом деле самая успешная – это счастливая женщина, у которой есть рядом мужчина-лидер, а она может делать все, что она хочет, чтобы она стала жіночкою, чтобы она стала с повагою до своего мужчины, с любовью, с коханием, что иногда ведет Бог рукой поэта. И иногда поэт пишет совершенно такие удивительные вещи, что потом, читая их, сам удивляется, я ли это написал. Потому что как? Вот четко. А иногда читает это совершенно другой человек. Ты, говорит, написал прямо обо мне. Вот прямо мои мысли изложил. Вселенная нас слышит, не шепчи, о своей мечте кричи. Прямо в небо, прямо в космос, чтобы слышен был твой голос. Чтобы слышно было миру про твою большую силу. И про мечты, и про цели. Чтобы птицы в небе пели. Я кайфую, я флиртую, и с судьбой играю я, чтобы боль очередную счастьем выгнать от тебя. Я кайфую, я волную, море, воздух и тебя. Я свою любовь простую превращаю в жар огня. Да, я утонула в нем.
Это опять же про то, что я просто пошла на дно, а он просто вышел на сушу. И вот он уже на песке, пьет свой секс на пляже, а я болтыхаюсь в воде, захлебываюсь воздухом даже. И меня он не хочет спасти, гуляя по побережью. Он жаждет новой любви, такой же глубинной и нежной. Поэты забывают о том, что они пророки. И в стихах надо стараться избегать такого пророческого минусового начала. Поэтому, когда я всех поэтов призываю, будьте осторожны со словом. Я обрастаю кожей в круговороте дней. Я раньше была хорошей, а стану теперь сильней. Ну, а художник там мелькнул. Художник, да. Ну, это так вот маленькое четверостишье. Да, Я очень просто интересно. была... Художник встрепенулся. Кстати, я была у вас, вот когда на Вот галерее. Вот да, тоже. и вот мне пришли такие Волшебное пространство. Да. Я художник своей жизни. Я пишу автопортрет. В этом мире нереальном и в таком парадоксальном мы смогли найти друг друга. Ночь тепла, и ветер дышит нами. Ну что ж ему так нравимся с тобой? Моя душа все мечется ночами, не хочет быть ни вольной, ни рабой. Ночь нежна, и воздух пахнет сочно. Планета вертится вокруг своей оси. А я нужна, я это знаю точно. Мою душу только сбереги. Ты мою душу только сбереги. Да, замечательно. То есть это вы открыли стихотворение, где раздел как бы от лица мужчины идет повествование. Как интересно. Я для нее всего лишь третий. Ей верный друг, попутный ветер. И я ей с преданностью пса смотрю в зеленые глаза. Я так попался в эти сети, как в жанре классики трагедий, когда ты любишь только во всем этом белом свете. Я для нее всего лишь третий. Позже. Вот так прочувствовать боль мужчины, который греется у чужого огня. Я вам скажу, очень незавидная роль, и я не пожелаю ни женщинам, ни мужчинам оказаться третьим, потому что есть фраза «третий лишний», и она абсолютно правильная, эта фраза. Третий лишний. Про то, как люди иногда не могут понять друг друга, хотя есть связи и все условия, чтобы как-то коннект наладить, но как-то не выходит иногда. При всех компьютерных программах и видах связи нет. Не сможет чат и инстаграмы, и не поможет интернет. Он не поможет сблизить души, родные души, помирить. Мы разучились просто слушать. Вместо объятий есть и пледы, вместо поддержки есть стакан. При всех возможностях сегодня, где скайп царит и интернет, где даже есть Wi-Fi свободный, довольно часто связи нет. Ах, как четко и как верно. Я выбираю жизнь. Тоже такой жизненно трудящий. Среди притворства и среди фальши я честно ставлю все на карту. Не зная, что же будет дальше, я выбираю только правду. Среди невзгод и среди боли бегу я смело, словно рысь, не применяя много ролей, и в сложных жизненных решениях я выбираю только жизнь. Ой, как хорошо. Очень правильно и очень позитивно. И действительно хорошо. Это стихотворение, которое может держать. И лучшим женским началом. Как легко быть твоей зимой, обнять и укрыться пледом. Как легко быть твоей весной, твоей осенью и твоим летом. Как легко быть твоей звездой, твоим спутником во вселенной. Как легко быть твоей луной, твоим пульсом и твоей веной. Жизни путь нам не вернуть, да и душа не рвется. И эта суть страшна, как ртуть, но все же жить придется. Я буду жить, в душе любить, не знать, что будет там. Смогу простить и буду плыть наперекор волнам. А на просторе стоят горы, они так велики. Ах, если б снова встретить море не на своем пути. Быть может, ввыси и есть смысл. Так значит, ты лети. Арт-пространство благодійного фонда АВЭ просто сверкало всеми бликами радуги, знаете, как хрустально.